И всем привет, дорогие подписчики канала Umbrella Tech Incorporated. На связи Вескер, и сегодня мы с вами продолжаем проходить Сайберия, память прошлого. Надеюсь, вам она понравилась, потому что я помню, что вчера у нас был вот настоящий аншлаг. У нас 9 лайков, 136 просмотров у видео на данный момент. Ребят, большое спасибо, что поддерживаете. Я надеюсь, что вы и дальше будете смотреть, поддерживать и писать активно в чатике, в комментариях. И я пересмотрел потом сегодня еще утром запись. Извиняюсь перед всеми, кого еще не назвал. Feel you, welcome, welcome, welcome. Thank you very much and welcome to the stream. The Siberia, the world before. Будем ходить без вебки, ребят, без веб-камеры. Gameplay of the no webcam, but я буду ее on the webcam время от времени. Так, feel you, он же just listen. I am watching you, haha. You PK Spectre. Кстати, нет, это мой старый ПК, мой старый ноутбук, но, игра работает. Game is nice optimization. Game is nice optimization. Oh, thank you very much, memory Бенуа Цакаля. Сегодня мы продолжаем, ребят. Давай. Вперед, Кейт. Но прежде мы сначала с вами еще раз посмотрим, что было в других частях Сайбири. Я считаю, что это надо сделать традицией. Поэтому, прежде чем мы начнем, не забудьте подписаться на канал, поставить лайк стриму, а также написать комментарий и подписаться. Дискорд, ВК, DeviantArt, Telegram обязательно, ребят. Ссылочки все в описании. Ну а мы с вами отправляемся в маленькое путешествие в историю прошлого, а потом отправляемся в саму четвертую Сайбирию, Сайбирия The World Before. Just listen, пишет, my real name is you. I'm not now your real name. Just listen, feel you. Ну нет, просто я его реально не знаю, я не спрашивал никогда. Ну ладно. Пока вебку включаем и погнали. Let's go. Before in the Siberia. My company is in charge of negotiations for the takeover of this factory. I am afraid that the sale of the Vorarlberg factory is not as straightforward as it first seemed. There is an heir, Miss Walker. Where can I reach him? Hans Vorarlberg is somewhere in Siberia. Allow me to introduce myself. I am model XC2000. My common name is Oscar. You said you were a train engineer? What do you think you're doing, Kate? I wanted update. I wanted results. Kate, please! Olivia, tell me what's going on. I'm well aware that this trip has taken me far from New York and far from the Kate you once knew. Are you leaving us, Kate Walker? And you know what surprises me the most? I don't miss it. Take me to Siberia. Kate Walker. I promise, Hans Vorarlberg. What news have you got? Kate Walker's gone, far away, into another world. It was really a beautiful voyage. Now... I'm afraid she's too far gone. We're losing her. She ain't gonna be coming back. Three months ago, nomads found her dying in northern Siberia. Born in New York in the United States. Walker. Kate Walker. She is very quickly going to become a problem. Kate Walker will always represent a problem for us, and also for our cause. How did I end up here? We Yukos migrate with our snow ostriches to the sacred lands.
I'm not going back to New York with you. Doctor! It's a long journey, a very special journey. Итак, я решил немножко подключить свет. Ну, я выключаю его время от времени. Feel you, just listen. This is an old, so old game, bro. Collection games Benoit Sokale started in the 2001 years. То есть, yes, it's old game, but Siberia, the world before, started on the today, yesterday, and is a beautiful game. It's my true stream of Siberia, the world before, and visual is the magnificent, but history part 4, no, I have questions, how Russian people speaking, devil is the мелочах, дьявол в мелочах. И вот есть такие вопросы, есть вопросы, к которым я хочу придраться, ребят. Вот есть такие вопросы. И я их задаю всегда в ходе игры. Feel you, just listen. Press Ctrl Shift button. No. Today I'm gameplay of the Siberia the world before. Если кому интересно, как выглядит мой ноутбук, смотрим my unboxing in my... Мои анбоксинги смотрим, там они есть. И вы скоро увидите последний анбоксинг на мою клавиатуру, который поможет вам создать из вашего телефона полноценный ноутбук. Я рекомендую посмотреть потом. Он скоро выйдет. Но мы продолжаем. Вебку выключаю, но с вами не прощаюсь. Погнали! Let's go! Ах, красота. Сокаль создал великолепное произведение, ребят. Реально великолепное произведение. Простите, сори, ребят. Я только заметил, что вот как только мы вошли в локацию, она загрузилась, у меня пропал сначала звук, а потом вообще все видео целиком. Сори, гайз, сори. Простите, пожалуйста. Бывает такое, ну, я из России, ребят, и Russian, and, ну, бывает нестабильный интернет. Not stable connected. Бывает такое. Бывает, к сожалению, вся эта фигня происходит. И, ну, бывают такие перебои. Пока терпимо, пока терпимо. Ладно, я пока выпущаю, но мы с вами продолжаем. Окей? Да. И за Бенуа Сокаля. Чаечек с мелиссой, самое то. Так, погнали дальше. Чем мы там... Ой, мы ничего не успели... Не переживайте, мы ничего не потеряли. Мы как стояли на месте, так и стоим. Так, Кейт. Отлично, мисс Уолкер. Дайте я быстренько посмотрю, кстати, с телефона. Идет ли сейчас... Перезапустилась трансляция. Надо перепроверить на всякий случай. Да, звук есть, звук есть. Найс. Я просто проверяю звук, ребят. Надо это проверять. Надо всегда проверять. Так. Надо все изучить, надо все смотреть. И давно здесь хоть кто-нибудь был? Ну, наверное, кто-нибудь, да есть же, Кей.
Ты вот, к примеру, здесь была. Нормальная себе, вполне... Уверена, это не самая лучшая затея, но привлекательная. Какая именно? Ты решила устроить слаум на... О. А, это все смотрится только там, да? Не очень-то гостеприимно. Надо бы найти дорогу к лагерю. Сейчас найдем. Видимо, лагерь был популярным местом среди отдыхающих. Это да, катание на лыжах. Хорошее было время. Это наша возможность отправиться в другие места. Можем, вот... Пока рано уезжать. Здесь столько еще нужно сделать. То есть мы можем, но нет смысла. Не могу пройти. Почему? Уж чего-чего, а это ты точно можешь. Как здорово. Спасибо, но обойдусь. Почему? Помнишь, как было в прошлый раз было у нас во второй части? Красота? Скалолазание? Никого нет. Неудивительно. Вы посмотрите, какая природа. Слушайте, это просто великолепно. Я в восторге от этой игры. Есть самоанализ? Да. Так красиво, спокойно. Но что я здесь делаю? Говорят, беда не приходит одна. Сначала умерла мама, потом бедная Катюша. А теперь Оскар. Он живой? Не могу поверить, что вновь его потеряла. Я что, проклята? Нет, просто испытания такие. Хорошо, что у меня осталась хоть какая-то цель. Найти девушку с рисунка. А может быть, я просто себя обманываю? Это да, вот это вот такая... Почему я? Почему не Катюша? Почему она умерла? Будто этот рисунок выбрал меня. Какое красивое место. Не знаю, что я надеюсь здесь найти. Хотя все это кажется правильным. Не знаю, почему. Почему я так уверена, что этот лагерь имеет какое-то отношение к рисунку? Тебе только что сказали, что этот лагерь... Видимо, я безнадежная оптимистка. Или мечтательница. Ты авантюристка. Есть только один способ узнать. Ну, это понятное дело. И один способ, он есть. Просто двигаться вперед. Ух ты, какая попка. Над попкой они не поскупились, сделали как надо. Раньше где-то она была всегда закрыта, а тут она такая, во. Вуаля. О, знак. Это знак. Гермюллер был прав. До лагеря довольно далеко. Ну, что понять. Ну, думаю, чем раньше пойду, тем быстрее доберусь. 7,5 километров, да это час ходьбы в реальности. Вот серьезно, Кейт, ты вообще не устанешь. Я хожу это расстояние каждый день, ничего. Это один часок. Это час ходьбы, ребят. Можем даже разбежаться. Не вижу ничего плохого в этом. Ой, вы только посмотрите. Ну разве это не прекрасно? Полюбоваться видом, прежде чем отправиться дальше. Добраться до лагеря. Ну-ка. То есть надо найти место, где можно полюбоваться видом. Я обязательно это сделаю. То есть есть такие допники, которые... Ну, есть задания, которые мы не можем сделать, но... И там по времени ограничения. Но все остальное, в принципе, есть. Вот вы... Ох. Вот это оно. Тут слишком близко к обрыву. Надо найти другое место. Да нормальное место. Я в таких местах, знаешь, сколько постоянно сижу и смотрю. Ничего, все нормально. О, какой невероятный вид. Попробуй найти место получше и полюбоваться. Да, вот с этим я согласен.
Вы только посмотрите. Вот, а тут есть фоторежим. О. Это же потрясающе. Полностью согласен. Если то, что я читала об этом крае, правда, то здесь недалеко до Швейцарии. Она прямо за этими горами. Ну, формально она на горах. О! Ого! Похоже, это и есть лагерь. Вон там, вдалеке. Что? Пора выдвигаться. Пора. Порадуемся на своем веку. Швейцарские горы, бесчисленная мзда. Дай еще раз посмотрим. Кей, что ты еще раз скажешь? Это же потрясающе. Полностью согласен. Это вообще великолепный вид. Вы посмотрите, какой красивый вид, ребят. Ну реально. Кто бы мог подумать? Если то, что я читала об этом крае, правда, то здесь недалеко до Швейцарии. Ну, она прямо за этими горами. Все так, мисс Уолкер, все так. Пойдемте дальше. Надо быть здесь поосторожнее. Слишком много упавших деревьев и опасных камней. Да, лагерь давно не чистили. А сейчас будет еще как в Лост Виадомусе. Это было бы забавно, кстати. Что это было? Вы видели? Это маньяк? Да, какие маньяки в 21 веке? Осмотрите памятную табличку бойцам сопротивления, прежде чем отправляться дальше. Обязательно посмотрим. Так-так, что у нас здесь? Кто-то был тут недавно. Не похоже, что она старая. В память о всех горных бойцах сопротивления. Багира, привет! Спасибо, что подключился. Вебка тут, я просто ее выключаю. Потому что Сайбирию я прохожу без вебки. Мне нравится проходить ее без вебки, ребят. Это святая игра, которая для меня очень дорого значит. Так, ладно, идем теперь к лагерю. О, подождите, тут что-то еще есть? Жаль, не могу устроить привал. Это место отлично подошло бы для отдыха. Да ладно, Кейт, нормально все. Привет, привет, спасибо, Багира. Ребят, всем привет, кто только подключается, не забудьте поддержать стримы лайком, комментарием и подпиской на канал. А также Discord, Контакт, DeviantArt, ссылочки все в описании и Телеграмчик тоже. Давайте осмотримся. Похоже, здесь обитает множество диких животных. Советы пешим туристам? Спасибо, но кажется, я уже начала разбираться сама. Да, действительно, это надо было вывесить вообще на станции, строго говоря. Ну ладно, давайте почитаем. Советы по пешему туризму. Первое. Спланируйте свое путешествие и оповестите других в выбранном вами маршруте. В принципе, это понятно. Все, кому надо, все знают. Второе. Корректируйте запланированный маршрут в соответствии с вашими возможностями и погодными условиями. В принципе, тоже выполнимо. Выполняем уже. Третье. Обращайте внимание на предупреждения о погоде и опасности схода лавин даже перед краткосрочными походами. А вот об этом мне не сообщали. Четвертое. Подготовьте необходимое оборудование, чтобы вы могли оказать помощь себе и другим. Ну, это вроде как есть, а вроде как нет. Пятое. Выбирайте безопасные маршруты. Научитесь распознавать лавиноопасные участки и непрочный лед. Это умеем. Шестое. Пользуйтесь картой и компасом. Всегда проверяйте, не потерялись ли вы. Тоже умеем. Седьмое. Не стыдитесь повернуть назад. Хороший комментарий. Ребят, не стыдитесь. Восьмое. Берегите силы и ищите укрытие, если чувствуете слабость или усталость. Девятое. Убедитесь, что вы всегда можете вернуться в ближайшее укрытие. И десятое.
Приветствуйте других участников похода. Если вы хотите поздороваться с местными жителями, скажите «Грюэзи» на швейцарском, «Гутен так» на немецком, «Бонжур» на французском и «Бюнгюрно» на итальянском. «Бонжорно» — это «Бонжорно». «Бонжорно» на итальянском. В зависимости от региона, в котором вы находитесь. Но это понятное дело. Багира пишет, а я 3 месяца не могу видео выкладывать, у меня YouTube заблокировал. Знакомая ситуация, Багира, знакомая ситуация. Было у нас такое с января по апрель в 2021 году. Но это просто, это надо. Это, по-моему, мне кажется, через это каждый ютубер проходит. Это, считай, ты прошел посвящение в ютубере. В ютубе. Поздравляю с посвящением. Считай, ты прошел посвящение. Это нормально. Это нормально. Ребят, не переживайте. Так. Слушайте, ребят, как трансляция сама? Она вылетает или нет? Вот мне прямо надо это знать точно. Такое ощущение, будто YouTube ее просто, ну, глючит. Ой, вы только посмотрите, ну какая красота! О, да! Ну разве это не восхитительно? Ребят! А есть по эту сторону что-нибудь? Нет? Ребята, я в восторге. Я в полном ахуе. Принтскриним, ребят, принтскриним. Такую красоту нигде. О. Вот это уже наши старые любимые маршруты направления. Ах, красота. Ой, та еще прогулка выдалась. Не жалуйся, я такую прогулку каждый день делаю. Я пешком хожу, я ненавижу общественный транспорт. Да ладно, теперь еще и лестница. Ну да. А ты что думала? Тебе тут сделают ступенечки, что ли? А ну не жалуйся, Уолкер. Хорошо, вперед. Вот именно. Давай, Кейт. У меня нарушение, пишет Багира. Ну, понятное дело. Иначе бы не блокировали. Наверняка есть другой путь. О. Ну, конечно, есть. Вниз. Резиденция Боржоми, привет. Спасибо, что подключился. У вас выходной? Да, у меня суббота. Ваген, лагерь Зильбершпигель, осень, 5-й год. Наконец-то. За 17 лет до начала Третьей мировой войны. Формально за 16,5, но кто считает. Он снабжает лагерь электричеством. Мне бы такой бы. У нас в городе есть плотина в Иванове, но на ней генераторы не стоят. А вот поставили бы, энергия была бы. Посмотрите, какой вид. Ребят, мы на средних настройках сейчас. И у меня стандартный 25 FPS. Знакомый вид. Угу.
Нашла местечко, Кейт? Это же она. Да, это то самое место. Боржоми, я на Твиче уже давно не сижу по ряду причин. Ну, во-первых, я там не стримлю. Во-вторых, я его давно удалил у себя, если честно говоря. Много лет назад, еще до всей этой ситуации геополитической шизанутой. Мне просто Твич никогда не нравился. Я не поддерживаю Твич. Чем было вчера. В Майн будем гамать. Это все же лучше, чем было вчера. Ну, ребят, мы просто начинали с низких настроек. Потому что они были наиболее оптимальными. Но я сейчас начал повышать вчера под вечер настройки, когда мы прошли первую часть, которая была связана именно с демкой. То есть мы демку тогда, когда проходили полгода назад, мы проходили ее на ультах. Я старался брать ее на ультах. И у нас, в принципе, неплохо все вышло. Сейчас у нас, сейчас нормально. Шкора. Вернусь, надо идти. Ладно, Шкоре, привет, Багира, передавай. Так, давайте смотреть. Теперь я попытаюсь найти похожие объекты. То, что надо. Шикарно. Ага. Так. Ледник. Вот он. Нет, ничего. Подожди, подожди. Вот он, вот он, вот он. Так. Выглядит похоже, но это может быть случайностью. Нужно найти более точное совпадение. Ну, давай смотреть тогда на скалы. Острые вершины. Уж что-что, а это тысячелетиями не меняется. Эти острые вершины выглядят похоже. Этого мало, чтобы сделать какие-либо выводы. Но все равно... Подходит же. Холм. Тоже должен соответствовать. Совпадений нет. Нужно поискать что-то другое. Подождите. А, холм выше должен быть. Во. Хорошо. Там много скал, как и на картине. Но мне нужно что-то более конкретное для сравнения. Боржоми пишет, печаль, однако, что мало зрителей, вроде неплохие игры стримишь. Это вообще, ребят, это не просто хорошая игра. Это предзаказ мной, который еще должен был выйти в декабре, но его переносили вплоть до марта дважды. То есть, это новая игра, она новая совершенно. И это последняя... Ария покойного Бенуата Сакаль визуально. Я обожаю Сайберию, ребят. Я обожаю все игры Бенуата Сакали. Я не могу сказать, что у него была хоть одна плохая игра. Мы с вами даже проходили Амерзон, и то он великолепно работал. Мы поминали Бенуата, когда он скончался именно на Амерзоне, его первой игре. Это шикарные игры, ребят. Я рекомендую всем пройти все игры Бенуата Сакали. Вот прямо сейчас я прямо рекомендую. И сдается мне, что ничего уже похожего от них не осталось. Подожди. Печаль, однако, что так мало зрителей. Вроде неплохие игры стримишь. Сдается мне, что ничего уже похожего от них не осталось. Люди просто смотрят в записях. Я понимаю, что не все могут сразу быть на стриме, тем более в вечернем Боржоми. Вот, к примеру, вчерашний стрим по... Сайберии сейчас имеет 138 просмотров. Кто-то ставит лайки, кто-то не ставит. Я понимаю, что, может, забивают, забывают. Но если вы поставили лайк, то это сразу дает... дает нам возможность, во-первых, продвигаться.
Наш канал маленький, он только еще развивается. Он финансовый никакие не получает. Он просто развивается, все нормально. Кто мы-то? Я один здесь. Я про горы. А, ты про это? Я думал, ты про канал. Ну, все равно. К тому же, ты тут не один. Во-первых, тут я. Во-вторых, с нами Багира. А в-третьих, к нам подключаются время от времени люди, такие как Филью, Вольганг и так далее. То есть, у нас много людей. Просто каждый подключается по времени. И часто пересматривают стримы люди. И я благодарен всем, кто пересматривает, кто смотрит, кто ставит лайк, ребят. За это вам отдельно большое спасибо. Это дополнительно помогает видео продвигаться и набирать популярность. А, соответственно, и нас становится благодаря этому больше. То есть вы все делаете правильно, ребят. Тем более такую красоту грех не пересматривать. Вот серьезно. Ладно, вебку включаю и давайте продолжать. Так. Что у нас еще есть? Небо. Идеальный ориентир. Надежные, как швейцарские часы. Небо очень красивое, но этого недостаточно. Да, оно везде одинаковое. Скала в виде сердца. Те скалы. Это явно не совпадение. Ого. Вид не изменился. Дух захватывает, да, фройлен? Да. Красиво. Это Зильбершпигель. Наша гордость. Судя по рисунку, мало что изменилось за 60 лет. Мэм, с вами все в порядке? Да. Будто призрака увидела. Вы очень похожи на девушку с рисунка, фройлен. Ну реально типично. Значит, вы ее знаете, так ведь? Знала когда-то. Но это было давным-давно. Угу. Я проделала долгий путь, чтобы узнать о ней. Я бы хотела узнать, кто она, кем была. Это очень важно для меня. Чем? Вот объясни, Кейт, в чем твоя мотивация? Я не понимать. И почему же, фройлен? Вот даже я спросил такой же вопрос, и она молчит. Итак, что Багира пишет? К тебе можно Дискорд? Не во время вот игр, когда я похожу в одиночке. Тогда нет. Тогда можно разве что только Синон и только с Fatal Bullet, потому что она подсказывает, если там что-то отдельно прохожу. А так только Дискорд, непосредственно голосовое. Голосовой чат только в кооперативах. Буду беседовать и читать комментарии. Ну, ты, конечно, юморист, сам пошутил, сам проиронизировал. Ну, есть такое, есть. Так, этот рисунок, все, что у меня осталось. Как вы и сказали, она на меня похожа. Это, ну, давайте пусть обещание будет. Я обещала подруге, которая спасла мне жизнь прежде чем умереть. Понимаю. Кстати, как вас зовут? Ой, Уокер. Кейт Уокер. Уолкер. Я Ленни Реннер. Очень приятно, фрау Ленни. Демуазель, дорогая. До алтаря я так и не успела докатить. Демуазель, Ленни. Ой. Что ж, фройлен Уокер, 1937-й? А, это было до войны, когда я еще носилась, словно ветер. Отец тогда был управляющим. Ваген. Лагерь Зильбершпигель. Лето 1937 год. Ну, ладно, сори, я в Майнкрафт. Да, конечно, Боржоми, спасибо, что приходил. Заглядывай еще, у нас сегодня будет долгий стрим. У нас он будет сегодня очень долгий. Наброски Бенуа просто шикарно, ребят. Если кто не понимает, это рука Бенуа Сокаля. Это его наброски. Я просто рядом его отчасти. Вот, и печаль одновременно, когда вот смотрю на эту красоту. И просто я осознаю, что такого мы больше с вами не увидим. Никто не выпустит новое творение Сокаля такого же качества визуального, как он.
Одним летним вечером началась вся эта история с вашим рисунком. Я помню ее, будто это было вчера. В лагере остановилась группа ученых. Они готовились к экспедиции куда-то далеко на восток. Ученых готовил местный альпинист, их будущий проводник. Звали его Леон Кабатис. О, он был прекрасен, словно греческий бог. Еще и олимпийский чемпион. Был популярен у дам. Он был так мил со мной. Подмигивал и улыбался каждый раз, когда я подавала ему пиво. «Спасибо, демуазель Ленни», — говорил он. На французском, между прочим. Я ощущала себя маленькой мадам. Но фрау Юнта то и дело меня гнала. Фрау Юнта? Ей было за 20. Но, разумеется, мне она казалась старухой тогда. И меня бесило то, как она крутила моим Леоном перед своей камерой. В лагере было шумно. Все веселились. И ученые тоже там сидели. Болтали, обсуждали что-то. Веселые ребята хоть и припирались часто. Все, кроме одного. Фрэнк Хесс его звали. Он был сам по себе. Но даже я, будучи девочкой, понимала, что он коварен, как дьявол. А что насчет девушки с рисунка? Ну, в тот вечер она тоже там была. Приехала подработать летом. Ее звали Дана. Дана Роуз. А, она была воспитана и бесконечно мила к тому же. Даже отец был с ней агнцем. Подай напитки ученым, потом прими заказы. И по пути проверь печку. Хорошо, проверим. Да, Герр Густав. Ты управишься, Дана? У тебя впервые такой загруженный вечер, поэтому спрашивай, если что-то не знаешь. Хорошо, милая? Будет исполнено, сэр. Мне бы не помешал совет. Спасибо, Герр Густав. Буду благодарна за пару советов. А, тут ничего сложного. Милая улыбочка и блеск в глазах. Щепотка дружеских шуточек, и скоро они будут есть у тебя из рук, девочка моя. Но о чем говорить? Вообще люди обожают болтать о себе, а? Но лучше подумай, что сказать на случай, если их понесет или они выкинут что-то неприличное. Особенно, если напьются. Вот это просто хороший совет. Будь начеку, и все получится. Спасибо, Герр Густав. Улыбаться, шутить, быть начеку. Ясно? Именно. Чтобы старина Густав не вмешивался в дрязги и не вытаскивал тебя из них. Понимаешь, Дана? Понято. Не волнуйтесь, Герр Густав. Я справлюсь. Погнали. Тогда вперед, милая. Улыбайся, и они сами будут носить за тебя поднос. О, да ладно. А, тогда, слушай, это прям гениально. Это гениальная бизнес-стратегия. Мне нужно подать напитки ученым. Так, читать. Спице. Спице плюс брине и два нбле. Понятно. Я не знаю, что такое сприце. Так. Какой странный механизм. Напоминает мне автоматоны на музыкальной площади. Ну, Ганс тут тоже был. Так. Мне нужно налить пиво. Напитки сами себя не подадут. А, ясно, ясно. Какой странный механизм. Напоминает мне автоматоны на музыкальной площади. Так, давайте тогда мы посмотрим с вами сейчас в заданиях. Обслужить гостей, подготовить и подать заказ ученым, принять заказы на террасе, отрегулировать печь. То есть сначала осмотреть картины на столе. Так, let's go.
Отлично, вот первый, значит, заказ у нас. Один. Так, можно еще раз посмотреть? Один спицз, потом один спицз плюс бинерне. Мне нужно подать напитки ученым. Мне нужно подать напитки. Да нет, понятно, что ученым. Да, я почитаю. Один спицзне. Итак, это у нас шпица. Шпица. А вот и мебель. Не мебель. Бирна, а? Отлично, ладно. Ой, вибрирует. Отлично. Первый готов. Потом второй. У-у-у. Хм. Согласно заказу, я не должна добавлять в кружку небель. А, брине, брине ты должен добавлять. Бирне, а? Ну, давай. Давай. У-у-у, надо просто зажать. У-у-у. Так, и небель. Двойная пинта. Две. Так. Кек пуст. Надо его поменять. Так. Вот, есть еще один небель. Вот это ты силушка, у тебя богатырская дана. На, вот целый бочонок. Готово. Теперь обслужу этих господ. Пойдем. Так, вперед. Да, на. Вот. Нет, придется подниматься выше, я уверен. Крайне мала вероятность того, что примат сможет выжить на такой высоте, не говоря уже о размножении. Если бы они размножались, нам бы не пришлось их искать, так? В смысле, то, что они забрались в горы и спускаются только, чтобы воровать скот и добычу. Смотрите-ка. Господа, напитки. А, спасибо, милые. Хорст, окажи услугу, передай по кругу. Первый день, да? Загадай желание. Ладно, вот. Я хочу, чтобы вы сказали, зачем эти карты. Ха, это запросто. Это места, по которым пройдет экспедиция, что мы планируем. А что насчет вас? Итак, позвольте мне представить моих ребят. Хорст Зауэр, талантливый антрополог и вечная заноза в за... с ним. Рудольф Ягер, прекрасный этнолог. И последний, но не менее важный, Альберт Бауэр, палеонтолог. А вы? Рейнхард Бергер, биолог. Как и сказал Гербергер, мы здесь готовимся к экспедиции «Исток». Ради финансирования наших собственных проектов. И из любви к науке? Да, Хорст? Ну, разумеется, разумеется. О, да, конечно, Гербергер. Уверен, иначе нас бы здесь и не было, ведь так? Ну, а вы кто, красавица? О, я Дана. Подрабатываю здесь на каникулах. Так,
Так. Вижу, вы здесь не только ради природы. О нет, фройлен. Мы здесь ради пива и красивой улыбки. О, спасибо. А это тренер, вон там. Приводит форму этих слюнтяев, чтобы они могли взойти на пик в Балтаяре. Ясно. А что это за место? Расскажите мне. Это Балтаяр. Удаленный регион среди гор Северного Китая. Именно туда мы отправимся через пару недель. А какова цель экспедиции? Только никому не говори. Ее кодовое имя – Исток. Если идея верна, она изменит все наше представление о человечестве. Мне очень хотелось бы узнать, что это за экспедиция такая, Исток? Если это не сверхсекретно. Нет, конечно. Скажу так, фройлен Дана. Если, когда мы обнаружим то, что ищем, вы без сомнения будете вспоминать эту беседу с особой гордостью. Вы будете внукам рассказывать, что обслуживали команду Истока. Команду, обнаружившую не что иное, как недостающее звено превосходящей расы людей Австралопитекус хабилис, прямого предка Homo sapiens. Он же снежный человек. Проще говоря, снежного человека. А, понятно. Вот почему она называется Исток. Что бы мы ни нашли, как бы мы это ни назвали, это, несомненно, потрясет мировое антропологическое сообщество. Это поможет нам объяснить эволюцию от австралопитека до современного человека. Это точно. А затем... Опять за свое. Стоит упомянуть антропологию, и его уже не заткнуть. Вряд ли фройлен Дана хочет выслушивать твои разъяснения, Хорст. Как раз наоборот. Пусть я всего лишь официантка, но я нахожу все это крайне любопытным. Фройлен, экспедиция Исток может привести нас к ряду новых исследований. Или открыть новую форму племенной организации. Или микросоциум. Все благодаря особи, которая могла сыграть важную роль в эволюции человека. О-о-о! Тост, господа, за коричневых теней, за щедрое спонсирование этой экспедиции, которая точно переосмыслит наше представление о человечестве. О, мы тут заводим дружбу с обслугой, господа. Пьем за нашего щедрого покровителя, Герхёс. Позвольте напомнить, что экспедиция, оплаченная нашей партией, совершенно секретна. Вы это понимаете, доктор Бергер? А что тогда ты тут сидишь? Да, Герхёс. Так что, господа, строго запрещено обсуждать любые подробности или цели с кем угодно, кроме нас самих. Не говоря уже о первой же встреченной вами смазливой официантке. Ой, а сама как... Фройлен, если у вас все, то советую вернуться к своим обязанностям. Ну и хам. Политик, что хочешь. Это одно из неудобств сотрудничества с весьма политизированным частным спонсором. Ну да, о чем я речь. Но он лишь делает свою работу. И, полагаю, здесь все, как и везде, нужно идти на компромиссы, чтобы получить желаемое. Ладно, не берите в голову, фройлен. Так устроена наука. Больше, так устроен мир. К сожалению... Ну ладно, пойдемте. Полагаю, мир так и устроен, Гербергер. Спасибо, что рассказали мне об экспедиции. Ну, меня ждет работа. Так. Пойдемте, я вот это вот отнесу. Так,
Так, милая, иди принимай заказы на террасе, и потом передохнем. А куда мне вот эти поставить кружки? Не таскать же мне их с собой. Так, ну это печь Ганса. Пока ее трогать нет смысла. Эти картины. Помнится, Герр Густав хотел, чтобы я помогла ему выбрать, какую купить. Он наверняка оставил мне записку. Давайте читать. Дана, у меня к тебе небольшая просьба. Молодой альпинист Леон не оставляет попыток убедить меня купить одну из этих своих картин. Он пишет их в свое свободное время. Да, быть может, это и не шедевр, но написано они не дурно. Я хотя бы понимаю, что на них изображено. А потому был бы даже рад повесить одну из его работ у себя на стене. К тому же Леон парень славный, многие приезжают в наш лагерь именно из-за него. В общем, я тут подумал, раз твой отец продает картины, а я ни черта не смыслю в искусстве, то стоит попросить тебя выбрать за меня. Спасибо заранее за помощь, Густав. Стоит их внимательно рассмотреть перед выбором. Давай осмотрим. Картина «Водопад». Это призер! Это призовое место, ребят! А тут что у нас? Картина «Облака». Ой, так себе. Вот «Водопад». Вы посмотрите на эту красоту. Думаю, я выберу вот эту. Все, пойдемте. Теперь обслужим гостей. Так, к пианино нам пока еще рано. Идемте на террасу. Давай, Леон, покажи мне свою силу, молодость. А то ты прямо как моя тетка Хельга. Что делаешь? Лени, дорогая. Ай, у меня чуть душа в пятки не ушла. Что это у тебя там? Какой детский голос для такой девушки. Это просто линза от камеры. Линза от камеры? Да. Одолжила у Юнты. Кто такая эта фрау Юнта? Рыжая Юнта. Вон она. Она замужем? О, нет. Слишком старая, ей уже далеко за 20. Вот ей нравится снимать Леона. Он молодой и красивый. Лени. И она никогда не дает мне свою технику. Я только хотела помочь ей снимать. Она точно завидует. Почему тебя так интересуют съемки? Лени. Что столь особенного в вещах фрау Юнты, что ты захотела их украсть? Одолжить. Ладно, одолжить. А ты не понимаешь, кому была бы нужна эта рыжая Юнта, не будь у нее камеры, а? Она старая для Леона. И камера ей нужна, чтобы внимание привлекать, вот. Ну, это да. Этого ты добиваешься? Нет, не совсем. Еще мне нечем заняться. Я все понимаю, Ленни, но... Не понимаешь. Иногда я чувствую себя здесь, как в тюрьме. Когда вырасту, буду жить в большом городе на самом высоком этаже с бассейном на крыше. Поверь, я понимаю, Ленни. Из-за приступов кашля мне приходилось неделями не выходить из своей комнаты. Представь себе, целыми днями в четырех стенах. О, ясно. Тяжело, наверное, тебе пришлось. У тебя хотя бы горы. Я и занялась музыкой. А чем ты любишь заниматься, Лени? Думаю, мне нравится мастерить с папой. Знаешь, у него такие золотые руки. Но летом он вечно занят. Будем друзьями, ладно? Тогда ты меня не сдашь? Нет, раз мы друзья. Вот именно. Обещаешь? Клянусь. Обещаю. Главное, не попадись, Леон, пожалуйста. Дорогой, постар...
старайся. Еще одно творение Гера Густава. Думаю, он не будет против, если я взгляну. Кружева Мадонны. Хм. Вот это красота. Самый высокий пик региона. Маленькая Ленни сказала, что он охраняет границу со Швейцарией. А еще, что он питается душами тех, чьи жизни унесла эта гора. Вот это гора! Пик дьявола, красота. Зильбершпигель. Скала в форме сердца, подарившая название лагерю. По словам Гера Густава, только самые опытные альпинисты могут покорить ее. А где форма сердца? Я просто ее не вижу. Так. Ой, вот, слушай, он прям вибрирует на каждом движении. Этот перевал ведет в Швейцарию. Однако без помощи альпиниста здесь не пройти. На то и Альпы называются. Так, а тут на что? Здесь начинается перевал дьявола. И, похоже, заканчивается дорога для таких неопытных, как я. Ну, что поделаешь? Адские врата. А то и адские. Нет, ты можешь лучше. Что там у тебя такое происходит? Ощущение, будто видео 18+ контент снимают. Слушай, нацелиться ему прямо однозначно. То в рожу, ну... Лучше их не беспокоить. Эта фрау Юнта раньше была не очень расположена к Лене. Так. У нас же все нормально. Ой, у меня... Все, у меня просто провод немножко застрял. Так, раз-раз. Раз-два. Ребят, дайте я быстренько проверю звук. Потому что сейчас у меня он просто реально скачил, и я хочу, чтобы у вас был нормальный звук. Так, чтобы вы все слышали точно так же, как слышу и я. Все нормально. Ой. Да. Меня... Все, красота. Все прекрасно. Так, давайте смотреть, что мы еще. И отрегулировать печку нам осталось, да? Печку отрегулировать. Ну ничего, сейчас отрегулируем. Все будет красиво у нас по высшему разряду. Не стоит им мешать. Не хочу снова слушать ругань. О, это вот, вот это правильно, это правильно. Вот это правильный настрой. Тебе лучше вернуться. Папа рассердится, что мы тут болтаем. Так, и давайте настроим печь. Так. Так. О. Этого не хватит. Нужно больше дров. Нужно больше? Давайте тогда настроим. Нет. Невозможно. Этот отошел. Так. А, подожди. Вот так.
По-моему, все хорошо. Должен подойти к любой части печи. Так, добавлен рюкзак, открытый дневник. Давайте посмотрим. Вентиль. Хорошо. Проверить. Хм, по-моему, все хорошо. Попробую другое. Больше ничего не отошло? А то есть что, я могу проверить. Ой, черт, как спина зачесалась. Этот вот коричник у нас за спиной сидит. Этот механизм управляет забором воздуха, по-моему. Герр Густав не успел его починить. Давайте используем. Как раз таки должен нормально встать. Теперь подача воздуха в порядке, но, похоже, огонь слабоват. Ничего, сейчас все наладим, Дана. Все наладим, не переживай. Я специалист по разработкам Фарельберга и Густава. По-моему, все хорошо. Так. Ого, я никогда не видела такой печи. Должно быть одно из изобретений Гера Густава, о которых все говорят в Вагине. Возможно, не отрицаю. Все может быть. Но нам не достает дров. Так, во. Возьмем. Я думаю, одной дровесинки еще нам хватит. Будет нормально. Так. И вторую добавим заодно. Все, готово. Я сделала все, что велел Герр Густав. Нужно сказать ему. Сейчас все сделаем. Мы все сделали, со всеми поговорили, все обсудили. Ты все? Да, все обслужены, заказов больше нет. Молодчина. Ой, спасибо. Для первого дня ты отлично справилась, милая. Просто ушла и не стала связываться с этими коричневыми тенями. Во. Так держать, и все будет славно. Так да, ты да. Слушал. Но что если он... Поступай так всегда, и все получится. Во. Вот так. Рад, что ты следуешь моему совету. Делай, что я говорю, и всегда будешь на коне. Спасибо, Густав. Вот он реально советовал. Еще собираешься осенью в академию или нет? Чего же ты ждешь? Попрактикуйся немного. Сыграй нам приятную мелодию. Во, вот согласен, Гуси. Хорошо, сыграю. Спасибо, Герр Густав. Исполни теперь что-нибудь мелодичное. Сменим немного военную программу, которую постоянно заказывают некоторые господа. Принято. Шикарно пианино. Давай, Дана. Что ж, Герр Густав отлично починил ту клавишу, что я вчера сломала. Ты сломала? Подожди, как? Ну ладно, погнали.
Слушайте, это великолепно. Это прекрасно. Немножко фальшивит, но... Ребят, это великолепно. Лунтик, привет! За все, что подключился, ты как раз на концерте у нас. Это великолепно, ребят. Отчасти я даже, наверное, рад, что игру переносили. Ведь теперь мы хотя бы можем встретить гребаный конец света с хорошей мелодией и музыкой. Лунтик, нормальное количество кадров относительно, Леон, они просто иногда скачут. Что ты делаешь? Мне нужно поймать свет. Иди поймай мелодию и настроение, мадам. Рыжая. Иногда просто проседает, я знаю, ребят. Но это и на низких настройках иногда бывает. Сегодня интернет немножко подглючивает, но... Отказываться от Сибири я не стал. Хотя если так не... Вот я сейчас смотрю с телефона, реально проседает слегка. Подождите, может быть, конечно, и снизить немножко настройки. Потому что я смотрю, у вас реально вот низко все падает. Хотя я вроде держу до 5, до 50-ки, у меня 12 FPS. Наверное, на YouTube съедает все. Качество теней. Нет, в принципе, картинка-то нормальная. Но когда идет рендер, вот прямо все про... Все у нас прямо пропадает. Немножко странно, конечно, это все дело, но... Так... Ну, давайте примем тогда низкий, посмотрим. Хотя средние, они, в принципе, нормально держатся. Может, конечно, это просто подтормаживает у меня самого YouTube, как вариант. Вот сейчас вот пересматриваю, к примеру, там, где мы ходили, там у нас никаких особых просадок нет. Ну вот реально, немножко, конечно, удивляет, как работает вся эта система Ютуба. Он просто сжирает большую часть. Ну ладно, давайте пока на низких попробуем. Да, подтвердить. Я же только что подтвердил, применил. Чем? Наверное, игра просто подумывает. Вертикалку включай. Что за вертикалка? Лунтик, ты о чем? Даже я немножко удивляюсь в фразе вертикалка. Сейчас игра... Додумает, и мы продолжим. Так. Настройки. Так. Сглаживание, модель затенения. Все остальное нормально. Т, качество теней.
к стандартным настройкам. То есть лучше все-таки пусть будут средние. Тени нормальные тоже, да, подтверждаем. Нет, все было нормально, у нас все нормально работало, то есть проблем на средних настройках с управлением нету, игра относительно оптимизирована. Просто YouTube съедает, ребят, вот реально, YouTube все съедает, и я не могу с этим ничего поделать. Я просто смотрю, проверяю и то, и то. Браво. Ну хоть кто-нибудь, парни, захлопайте. Я что должен всегда делать первым, хлопок? Извините. Простите меня, я увлеклась. Браво! Во! Браво! Браво! Подождите, вот немножко гамму надо добавить. Гамму слегка добавить. Вот начал с этими настройками. Гамму слегка надо, вот так вот. Подтвердить. Во! Вот это уже наш цвет. Браво. Браво. Что? Чему вы хлопаете? О! Так вы любите шум! Да? Да? Что ж, вам должно быть стыдно! Стыдно, говорю вам! Хлопать музыки польского предателя и сепаратиста! Бунтарство! Именно такое бунтарство! И льет отраву марксистско-вагеранской идеологии в умы частных людей! И вот причастные к распространению этой гадости не меньшие предатели! Вы пьяны, Герр Хёс? С дороги, юнец! Можно подраться? Эй! Вот молодец пианино. Молодец пианинушка. Ой, что за грубиян и хам? И такие пойдем, на телевидении везде. Лучше уйти, пока пыль не осядет. Спасибо, пойдем. Жалко, что в ту эпоху презервативы еще... Нет, они были как бы... Ну ладно. Я думаю, ей в принципе все равно. Это же Дана Роуз. Видели бы вы меня тогда, фройлен Уокер. Я была так молода. Так жаждала увидеть все, что случится между Даной и Леоном. Мне нужно было все знать. Быть во все посвященной. Леди, стой! Не дергай их! Почему? Еще ругани мне тут не хватало. Тебе совсем заняться нечем? Нечем. Мне сказали, нужно подсмотреть за ними. Не сейчас, Лени. Сэр. Это фиаско. Да ладно, никакого фиаско. Так ему и надо. Разбил такое пианино кулачищем. Леди, стой! Не дергай их! Эх, ладно, сыграем ночное пианино. Делать все равно же нечего. Ох, Лени, оставь пианино тем, кто умеет на нем играть, ладно? Ой! Ну, с чего-то начать-то же надо. Зачем? Я никогда не смогу сравниться с Даной. Вот пока не научишься, не сможешь. Зачем?
Я никогда не смогу сравниться с Даной. Надо тренироваться, надо тренироваться. Ну, серьезно. Вот... Так, что нам по заданию? Нам надо как-то пройти, что ли? Так, давайте посмотрим, посмотрим, посмотрим. И мы вернулись. Извиняюсь, у меня просто случился неполадка с кабелем. Ну, я имею в виду с кабелем аудио. Ну, надо будет закупить, видимо, купить запасную аудиокарту на всякий случай. Что и, скорее всего, пригодится. Так, что тут у нас? Да, ну молодец. Теперь здесь тепло и уютно. Для Гера Хёса даже слишком. Да, особенно закинуть бы его в такую печку. Вот только шикарно. Вот шикарная печь. Ладно, идемте дальше. Надо посмотреть, что мы еще можем сделать. О! Так вот, какую картину, по мнению Даны, папе стоит купить Леона. Неплохо. Ну да, вы только посмотрите. Водопад. Это шикарная картина. Так. Все у вас да будет с любовью. Библейский стих. Какой-то коротенький стишок, не находите? Это, по-моему, больше написано, мне кажется. Мечта вздыхает. Вырезки из газеты Леона Кобатиса. Варгин, 15 февраля 36 год. В эту субботу на проходящих зимних в Гармиш-Партенкирхене зимних олимпийских играх местный житель Леон Кобатис взял золото в слаломе среди мужчин, эффектно обойдя двух фаворитов. Ивар Балангурд из Норвегии завоевал серебро, отстав на 0,34 секунды, а Руди Кранц из Германии бронзу после того, как его соотечественник Франц Пнюр, а затем и Бертиль Пернсон из Норвегии не смогли закончить трассу. 21-летний Кобатис стал первым лыжником из Вагена, завоевавшим олимпийскую медаль. Он побил национальный рекорд, установленный Гансом Гартманом в 1932 году в Лейк-Плесиде. «Для меня это очень важное событие, я всю жизнь тренировался ради этого момента», — сказал ставший знаменитым спортсмен, работающий горным проводником в окрестностях Вагена. «В Лейк-Плейсити я взял бронзовую медаль, но всегда мечтал о золотой. Теперь эта мечта сбылась, я вне себя от радости». Кобатис пошел по стопам Макса Шеффера и принес своей стране вторую золотую олимпийскую медаль в слаломе среди мужчин. Слушайте, молодец. Это настоящая гордость. Ты как? Я так и думал. Просто ведь ответь я ему хоть что-то, и лишилась бы работы. Знаешь, я была предельно близка к тому, чтобы потерять возможность оплатить учебу после каникул. Да забудь. Он был пьян в стельку. Завтра даже не вспомнит об этом. Старик Густав знает, что ты не виновата. К тому же, ты не видела его после выступления. Он в восторге. Подобных этому нахалу становится все больше. Они даже не пытаются скрывать свою ненависть. Да. Как будто им дали задание, или скорее разрешение, издеваться над такими, как я, словно в Агеране внезапно стали изгоями общества. И мы бессильны, ведь если что-то сделаем, лишимся домов, родители... Боятся, ночами не спят. На той неделе витрину нашего магазина опять разбили. А что соседи? Им все равно. И нашим властям тоже. Мне это что-то напоминает, ребят. Никому... Что такое?
Моя тирада тебя напугала? Ну да, напугала. То есть, не ты, фройляйн, а твои слова о фашистах. Так они и на то и фашисты, извините. Ты выразила и мои опасения, фройляйн. Потому что твои слова о коричневых тенях правда, и это тревожно. Раньше я думал, что они лишь кучка придурков в нелепой форме. Но теперь вижу, что эти безумцы настроены серьезно. Очень серьезно. Но ты знал, кто стоит за экспедицией? Я не думал об этом, если честно. Хёса и ученых я встретил только сегодня. Они ничем не отличались от групп, что я готовил прежде. Зная заранее, тогда подумал бы дважды. Знаешь что? Что? Я не буду их готовить. А сможешь? Это пока свободная страна. Предупрежу их за пару недель и свободен. Зато я проведу лето с тобой, рисуя. Но я не умею. Ты играешь. Я рисую. Это моя страсть. А ты будешь моей музой. О, как запел. Учитесь пикапу, парни. Ты это всем девушкам говоришь? Нет. Никогда. Привет, голубки. Ой, какая фраза. Все уже идут спать. Идите в дом, а то простудитесь или что похуже. Ой, да ладно тебе, не завидуй. У тебя там все давно высохло. О. Вот так Дана обскакала нас всех. Леону хватило одного взгляда, чтобы влюбиться в нее по уши. Скорее слуха в данном случае. А Дана, конечно, влюбилась в него. Любовь с первого взгляда. Не с первого, а с 50-го, я считал. Ах, ну это любовь. Знакомое чувство. Как говорил один очень умный психолог, Зигмунд Фрейд, любовь делает нас слабыми перед теми, кого мы любим. Вся компания оставалась в лагере до конца лета. А потом, полагаю, все разошлись кто куда. А после вы виделись с ними? О, нет. А Дана и Леон? Пошли каждый своей дорогой. И на этом, фройляйн Уокер, рассказ окончен. Дана здесь что-нибудь оставила? Вы не знаете, она еще жива? Точно не знаю, но сомневаюсь. Очень давно это было, фройляйн Уокер. Будь она жива, где она могла бы быть? Без понятия. После того лета дела шли все хуже. Не говоря уже о том, что полгорода было разрушено. Да, к сожалению, война да, и все такое. Она оставила что-нибудь? Документы или что-нибудь, что помогло бы мне ее найти? Нет, насколько я знаю. Но, возможно, может быть, что-то в сундуке отца. Он до сих пор на чердаке. Юнта купила его тем летом, чтобы использовать как кофр для кинотехники. О. Должна была забрать его, но так и не вернулась. Если что-то вам и может помочь, то оно там. Можете сами осмотреть лагерь, если хотите. Впрочем, я не думаю, что вам удастся открыть сундук без Юнты. Ой, если это сундук Ганса Фаральберга, то откроем. Кстати, если тебе попадется болтливый ежик механический, пригласи его ко мне, пожалуйста.
Так. Уход за лагерем должно быть сложная работа. Хотя Лени сильная, надеюсь, у нее есть помощники. Есть, конечно же. Она мне, кстати, напоминает одного знакомого педагога моего. Очень славный педагог. Как обычно, нужно бросить монетку. Давайте используем. Крышка закрывает обзор. Должен быть способ ее убрать. Давайте смотреть. Так. Красота. Отлично. Кружева Мадонны, 63 градуса. Следующие. Надо посмотреть. Я все сфотографирую. Забавно, ведь когда была Дана, этой кнопки не было. Это же легендарный Зильбершпигель. Жаль, что нет времени посмотреть, как он меняет цвет. Зато фотку сделаем. Зильбершпигель, 72 градуса. Мы сейчас все это сделаем. Объясню почему. Я чую, с этим будет какая-то головоломка. И лучше я сейчас посмотрю все координаты и все сфоткаю и заберу себе, чем бегать по сотню раз. Я вам говорю, вот здесь Сокаль прокололся, если это его головоломка. Я знаю его головоломки. Пик дьявола, 102 градуса. Ай. Ну разве не красота, ребят? Вы только посмотрите. Это настоящее великолепие. Просто это визуальный кайф. Я понимаю, что, скорее всего, сейчас у вас там небольшая просадка. Но все равно. От этого перевала дух захватывает. Вот просто реально, вот согласитесь, я согласен, Скейт. Это шикарный визуал. Nice визуал. О, Фил, you just listen. You grammar is not good, it's bad. Grammar? Нет. Nice график. Ой. Перевал дьявола или Тьефельдскваген. То есть, как кончился стрим? Должен еще идти. Не должно быть проблем со стримом. Стоп. Фью, все нормально. Фью, все нормально. Нет, все нормально. Стрим идет. Стрим нормально, все идет. Что вы меня пугаете, ребят? Давайте-ка без вот этих шуточек. Без шуточек. Так. Что у нас еще остался? Врата дьявола. Интересно, что внутри шатра? О, реально, шатер-то есть. Шатерчик. Фотографии «Адские врата». Холлентор. 227 градуса. I'm not feel you, I'm you. А, ладно, just listen. You, it's you. Хотя, я помню, что у тебя раньше был ник feel you, но окей. Просто Ю буду называть. Юкол. О, ты будешь нашим Юкольчиком. Юкольчиком буду звать тебя. Its nickname will be Юкольчик.
Юкольчик. Ю значит Юкольчик. Это пианино, на котором играла Дана, когда встретила Леона в тот вечер, о котором говорила Лени. Ага. I understand you. О. Здрасте. А, видать, я не один тут застрял. Присаживайтесь, вместе пануем о том, что мы здесь застряли. Спасибо, но у меня есть дела. Надеюсь, вы задержитесь хотя бы до вечера. В Лондоне смена караула, а здесь смена цветов. Обещаю, это того стоит. Вы англичанка? Американка, вообще-то. О, ну и далеко же вы забрались. Но всегда приятнее застрять в хорошей компании. Я сам из Бельгии, участвую в альпинистском турне. Застрять? А вы не знаете? Власти перекрыли Тофельскраген. Дорогу, что называют Перевал Дьявола. Так вот из-за чего вся эта суета. Изменение климата. Вы про потепление, да? Есть такое. Из-за него перевал слишком опасен. К тому же там наткнулись на ужасную находку. Да? Тела бойцов сопротивления. Погибших, когда они вели беженцев в Швейцарию. Замороженные. Бойцы сопротивления? Замороженные со времен Второй мировой? Ну так да. Пишут в газетах. Ледяная могила. Поэтому там шатер. Это временная часовня, которую установили спасатели, пока ждали вертолеты для вывоза тел. Ясно. Полагаю, мы обязаны уважать память погибших. Да уж, это да. Даже после стольких лет. Надеюсь только, что эти внезапные раскопки положат конец слухам о том странном существе, обитающем на Зильбершпигеле. Иначе будьте уверены, как только старушка откинет копыта, из-за проклятых туристов здесь будет не продохнуть. То есть... Ну ладно, давайте начнем с Перевала Дьявола. Just listen on GU. Bro, I'm down Last of Us game. How's it? First part, it's nice. Two part, it's good. But I have questions. Но в целом good. Концовка России... А ты знаешь, что в одной из концовок России ночью, другой есть здесь сейчас? Ну, возможно, я знаю. I'm now. I'm Jay. You is night. It's logic. Логика. Перевал Дьявола. Можете рассказать о Перевале Дьявола? О, если смотреть с террасы, то он по ту сторону ледникового цирка. Как вы догадались, он зовется Перевалом Дьявола, потому что очень опасен. Прежде всего из-за риска схода лавин. Только опытные альпинисты могут его преодолеть. Мне, как профессиональному альпинисту, особенно важен тот факт, что я иду по следам отважных покорителей вершин прошлого. Поэтому есть настоящий дух истории. Согласен. Во время войны, например, бойцы сопротивления этой дорогой переправляли Вагеран и других жертв коричневых теней в Швейцарию. Это достойно уважения, я бы сказал бы. Существо. Я уже сталкивалась с фантастической фауной лично. Да, было такое. А что вы думаете о так называемом странном существе, живущем в горах? Капитан Оба, вспоминаю его. Еще одна сказка для туристов, вот что я вам скажу. Поговаривают, оно живет в древних пещерах. И что оно ответственно за пропажу людей.
Ходят слухи, что крики, которые иногда слышны по ночам, издает именно это существо. Ну, не факт, может, пещера издает. В общем, обыкновенные слухи, которыми обычно обрастают глухие и малоизвестные места вроде высоких гор и глубоких морей. Басни, передающиеся из поколения в поколение ввиду чистого невежества. Да, я прочитала заметку о том, что кричать могут животные, которые здесь обитают. Могут же? Я считаю точно так же. Наверняка медведь, у которого что-то застряло в горле. Может быть, он как-то вечером испугал одинокого туриста. А может быть, это были малолетние шутники. Тоже вариант, кстати. You, I love all country, and я просто понимаю, что сейчас в мире происходит такая кошмарная ситуация, что просто, ну, говорю прямо. Просто наплевали на память всех наших ветеранов. Вот говорю сразу. На память всех наших ветеранов просто сейчас этим одним решением наплевали. Это моя позиция. Если кто с ней не согласен, иди в задницу. И я считаю, что всегда есть мирное решение вопроса. И то, что было сделано, это самое тупое решение. Не тактик, не стратег, а просто, извините, гребаный идиот. Даже малолеткой то понимает, что нужно делать. Просто я реально понимаю, что это вообще тупое. И то, что и те, кто это делает, это вообще полные тупицы. Oh, just listen. Oh, on you. How to spend upturned download speed how? Как, с какой скоростью торрент скачивается скорость сейчас? Ну... I'm not now, I'm is лицензия game. I'm is лицензия. То есть лицензия с legal game. I'm is by pre-order Siberia the world before and of last year. And it's лицензионный game. Лицензия game. Это надо спрашивать. It is the questions. Not me. Это надо задать кому-нибудь другому. Ладно. Замороженные тела. Сон разума. Криостазис боди. А что насчет замороженных тел, которые обнаружили у подножия перевала? Похоже, из-за изменения климата снеговая линия отступила, обнажив тела, заточенные во льду со времен Второй мировой войны. Скорее всего, это были бойцы сопротивления и беженцы, пытавшиеся спастись от фашистских оккупантов Швейцарии. Полагаю, бедняги попали под лавину. Их останки лежали в снегах перевала все эти годы. Ух ты! Поэтому власти и перекрыли доступ к перевалу, чтобы вывести тела, опознать их и должным образом похоронить. Понятно. Бывает. Я видела шатер у подножия перевала через подзорную трубу. Подумать не могла, что он укрывает такую жуткую находку. Верно. Теперь все понятно. Что ж, мне пора бы вернуться к делам. Да? Не за что, фройля. Да, это будет самое правильное решение. Так, что у нас есть? Just listen. You say what you like all country when you go for trip and North Korea. Yes. Дайте я объясню, ребят, потому что многие просто не понимают. Я люблю все страны. Вот все абсолютно. Но не надо путать страну и политиков. Это разные вещи.
Но не нужно, не нужно путать страну и ее народ с политиками в этих странах. Страну и ее народ путать с политиками в этих странах. Это разные вещи. Это совершенно разные вещи. Just listen. I love all countries, but don't confuse the country and its people with politicians for this country. Politicians for this country and people for this country, it's разные вещи. Это абсолютно разные вещи. Разные вещи. It's то есть people is the country, people with the country and political with the country. It is different things. I love all country because country it's people, it's национальность. But political of the country it's all the questions. То есть не надо путать, ребят, никогда, ребят, не путайте страну и политику. Это совершенно две разные вещи. Исторически доказано, что и политика, и народ — это совершенно разные вещи. Не надо никогда говорить, что у страны такая политика. Не у страны такая политика, а у политиков такая политика. Нет в мире ни одной такой страны, которая бы... где бы все абсолютно граждане вот были там за войну или так далее. Нет таких стран. Нету. Нет, к примеру, за геноцид всего городу человечества, за применение ядерного оружия. Это делают исключительно рядкие кучки идиотов, и все. Just listen. Can RTX 3090 Ti will run Mario game because I buy RTX 3019 Ti to play Mario. Mario it's good game. What, хотя, ну, to see what is the part Mario. Just listen. Могу я спросить simple questions, will answer. Yes. Если это не политика. If you, it's not political. Так. Механическая печь. Видавшие лучшие времена. Тоже напоминает изобретение Фаральберга. Кстати, да. Чую, без Ганса здесь не обошлось. Ой, это прекрасное изобретение. Окей, давай посмотрим, что здесь у нас еще есть. Так, а это что у нас? Напоминает автоматона Ганса из Володилены. Да, есть такое. Вопрос из Describe because... Questions is describe because. А что значит describe because? What understand? Translate. Сейчас, минуточку, ребят. Тут просто я стараюсь всегда читать все ваши вопросы, вне зависимости от описания вопрос из описывать because. Подожди. Описать, потому что вопрос из describe because. То есть, не совсем понимаю, ну ладно. Correctly in the questions. Correctly. Как, ну, 15 kids questions нужно задавать мне.
Мне надо задавать, то есть, me, it's the questions of, как 15 kids. Отец Лени сделал этот подъемник, чтобы помочь ей пользоваться лестницей. Это потребовало много времени. Так трогательно. Подождите, отец Лени? Но она раньше нормально ходила. Это значит, что, скорее всего, тут что-то случилось. Случилось не очень хорошее. Так, пойдемте. Посмотрите, какая красота. Роман. О. Старая книга. Волшебная гора Томаса Мана. Забавно. Бабушка и дедушка оставили мне такую перед смертью, когда я была совсем маленькой. Когда-нибудь ее прочитаю. Оставили перед смертью. Да, когда-нибудь ее прочитаю. Читайте сразу, ребят. Купили книгу, читайте сразу. Не откладывайте на потом. Потом этого не будет уже никогда. Поверьте. Это мой принцип по жизни. Так, что тут у нас есть? О. Давай, Кейт. Just listen, I'm a red Indian from America. A red Indian is... как бы сказать... India is Indian, Red Indian. Or Red Indian is population of the North America or is traditional population. Так будем сказать. Давай, Кейт. О, все открыли. Красота. О, тут что у нас? Наверное, это комната Лени. Не уверена, что мне сюда можно. Ну, мы хотя бы, если что, можем посмотреть. Фотографии лагеря. Похоже, они разложены по временным периодам. Так, смотрим. Нет фотографий оккупации Вагена коричневыми тенями. Полагаю, из-за того, что Лене и ее отцу пришлось покинуть лагерь. Ну, понятное дело. Эти были сняты еще до войны. Есть и снимок, сделанный летом, когда Дана работала в лагере. Красота. Ой, какая красота! It's beautiful. Фотографии заканчиваются на 2002-м, три года назад, когда я начала свое путешествие с Оскаром на поезде Ганса. Ты начала в 2001-м, насколько я помню. Поправьте мне, если я не прав, а я точно прав. Все эти фото относятся к 80-м. Это сделано в мой день рождения. О, как много совпадений. Очень много. Впечатляет. Это помогает Лене передвигаться. Но это работа одного из автоматонов Ганса. Автоматоны Ганса Фарабика из... The best инженерная мысль. Инжиниринг. Нет умышленных грехов, удержи раба твоего, чтобы не возобладали мною. Тогда я буду непорочен и чист от великого развращения. Мило. Да, только извините, разврат не является грехом, никогда им не был, если что. Это уже просто добавлено. Just listen, пишет. Somebody I'm treading the water and feel like it's getting deep.
Some nights I'm drowned and wear the thing that I think I need. Точка. Sometimes, кроме того, я ощущаю incomplete age, but you always say to me. Да, я все прекрасно понимаю. Но я понимаю, что бывает тревога там или что-то вроде. То есть хочется как-то вот отвлечься. И вот здесь мы, кстати, можем как раз все это сделать. Здесь очень хорошо все, как ты понимаешь. Just listen, my baby, my Valentina water. Да. Я только начал читать, ну серьезно, just listen. Я только начал читать, ну серьезно. I'm now reading and you is deleted. Ну, why? Зачем? Не надо удалять. Ребят, никогда не удаляйте. Здесь, если что-то нужно будет удалить, я удалю сам. Так что не переживайте. А вот это комната Даны. Скромно. Похоже на кладовку. Холодина. О! Эту картину Дана посоветовала купить отцу Лени. Неплохо. И по стилю похоже на мой рисунок. Интересно, как выглядели остальные? Ой. Вот так. Но кто оставил его открытым? Ну, кто-нибудь да оставил, наверное. Снова сигарные окурки. Just listen, пишет. Мой малыш, Валентин, да, девочка. Ты заставляешь мою температуру повышаться. Окей, it's nice. Если ты оставишь меня, я углянусь. Ты как кислород, который мне нужен, чтобы выжить, буду честен. Твоя любящая Дэй. Да, не переживай, все будет нормально, и все будет хорошо, it's so good, just listen, все будет хорошо, and thank you very much. Так, ну тут вроде все нормально, здесь никаких проблем у нас нету. Тут сундук, конечно, есть, но... Подождите, сундук? Она вроде сказала, что сундук наверху, но... Подождите, может вот к этому сундуку нужно было тоже подойти? Нет? Нет, не к этому сундуку. Так. Ой, так, идемте дальше. Так, а тут что у нас? Ой, как уютно-то. Ой, здесь сколько пыли. Давно тут никто не убирался. Даже немножко печально, наверное, я бы сказал бы. А, сюда нельзя зайти. Ясно. И сюда тоже, да? Синон, привет! Спасибо, что подключилась. I made this song. Oh, just listen. Я сделал эту песню. Nice. It's nice song. It's nice song. Но нужна еще... еще нужна nice and the music. Song check. Следующая должна быть сонг. Ну, точнее, не сонг, а мьюзик. Мьюзик. Общежитие. Интересно, сколько людей останавливается в лагере? Да черт его знает. Много, наверное. Just listen. I'm is... вот... То, что ты сейчас пишешь, то, что напишем, I used to believe it's the supernatural. Дин Винчестер, Адсам Винчестер и Кроули. Эту песню я знаю. Сегодня у тебя какие планы? Сегодня и завтра будет Сайберия, ребят. Я однозначно буду проходить сейчас ее. Я очень ждал ее, учитывая, куда катится гребаное человечество. Я хочу насладиться последним творением покойного Сокаля. Так, осмотреть. Приемная катушка. Такие использовались в старых кинопроекторах. Да. Ну разве не красота? Добавлено. Отлично, мы это себе взяли.
Ребят, вот будто вот приехал, вот будто ты маленький ребенок, сейчас приехал летом в деревню. Вот, посмотрите, какая красота. Так. Читать документы фабрики Фарарльберга. Ганси, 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 Ганси. Давайте читать. Так, Фарарльберг Мануфактуринг, Владилена. 3 сентября 45 год. Это уже после войны, когда завершилась Вторая мировая. Уважаемый герр Густав Реннер, посовещавшись по поводу вашего письма от 3 августа, мы с радостью сообщаем, что компания Фарарльберг Мануфактуринг сочтет за честь оказать помощь вашей дочери Леди после трагических событий, повлекших за собой ее инвалидность. А, это после войны такое случилось. Мы с отцом и братом Гансом восхищались ее самоотверженным мужеством в те непростые годы, Вот, я знаю, кто это сейчас пишет, написал это письмо. Это написала Анна Фарарльберг. Но проблема в том, что отец Анны и Ганса, опять же, вот, сейчас включу вебку, ребят. Так, ребят, вот здесь я уже еще нашел еще одну сюжетную ошибку. Здесь пишет Анна Фарарльберг, что ее отец и Ганс были восхищены как раз-таки Ленни. Проблема только в том... Если что, я для тебя второе видео сделал. Я помню, Синон, я помню. Я просто слушаю, хай. Да, нет, я понимаю, Полин. Но смотрите, ребята, в чем соль. Если кто помнит рассказ Анны Фарарльберг из первой Сайберии, The First Game of the Series of the Siberia, то Анна Фарарльберг четко заявила, что отец... ее отец Фалы скончался еще до Второй мировой войны. То есть его уже не было в живых на момент, когда это было написано письмо. Анна Фарарльберг написала его сама. Ганс мог знать, мог теоретически, но точно не Анна Фарарльберг. Вот точно не Анна Фарарльберг. Опять вот видно, что сюжетом занимался не Сокаль уже здесь. Визуал полностью за Сокалем, но точно не... Точно не сам Сокаль делал сюжет. Visual, graphic and the painting is Benoit Sokal, but history game, вот this history game, вот прямо this part, not written Benoit, вот точно не он. Такие детали Benoit бы не упустил бы. Синевой окуп. О, just listen. Гаснет пупунок, синевой окутан цветы. Где же ты, желанные когда-то? Где же ты? Мечты только раз бывает в жизни встречи. Только раз судьбу рвется нить. Только раз можешь потанцевать. 5 секунд, пожалуйста, спросит твой подписчик. Ой, it's a nice текст. Это прекрасное стихотворение. И, но... Just listen, it's you text, or it's стихотворение авторское. Авторское стихотворение. Просто мне реально интересно. Так, ладно, подождите, я вот так вот пока выключу. Давайте продолжать. Что у нас еще? То есть, я говорю сразу, здесь точно не Ганса работа. Ну, нет, точно не отца. То есть, такие детали, вот я их прямо замечаю. Вот я замечаю их в этой игре, ребят. Те непростые годы, которые недавно пережил старый европейский континент. А узнав, что Лени дочь одного из наших самых талантливых бывших сотрудников, Так вот откуда дизайн такой. Оказывается, Густав работал на фабрике. Ну, тогда это много чего объясняло. Дочь одного из наших самых талантливых бывших сотрудников, я восхищаюсь и горжусь вдвойне. Поэтому компания Фарарльберг Мануфактуринг с большим удовольствием откликнется на вашу просьбу. Прилагаю планы строительства, которые позволят вам приспособить весь горный лагерь для Лени. Ваша искренняя Анна Фарарльберг.
Так. Читать. Сборочные чертежи. Перечень материалов, необходимых при создании механизмов для приспособления лагеря к инвалидности мадемуазель Лени. Слушайте, it's nice. It's excellent. Magnificent. Ой, красота. Фур Вангершпигер. Важно не забыть спросить об этом Лене. Медаль сопротивления. И на ней имя Лени. Лени Реннер. 13 апреля, 45-й год. Ее наградили, получается, уже после того, как Европу освободили. Ну, в принципе, логично, наше сопротивление было. Так, ну это документы Ганса. Это... В общем, это ее личные вещи. Окей. Ну нет, не хочу сломать себе шею. Логично, нет смысла ломать себе шею. Нам она еще пока нужна. Now, прямо сейчас, ну, now I will be to play Siberia, the world before. It's the beautiful, amazing, magnificent game, guys. Вот. Комбо эста. Ну, есть такое? Наверное, это сундук Юнты, который упоминала Лени. Ну, пока не будем его трогать, давайте сначала осмотримся. Так, что-то еще есть. Прежде чем трогать этот сундук, давайте все осмотрим. Тут наверняка что-нибудь еще же есть. Видите, сколько коек, сколько мест. Посмотрите, сколько здесь всего. О, старый телевизор даже есть. Забавно, вот тут, кстати, Кейт не бегает. Она могла бы бегать, но это опасно. Фух, ладно, Кейт, let's go. Так. Ага. Ясно. Подождите. Я не могу двигать, а почему? Или нужно сначала освободить что-то? Так, давайте осмотрим-ка все. Может, что-то с боков есть? О, есть, что-то есть. Да, есть что-то. И вот здесь тоже есть что-то. Так. Так. Раз, давай. Слушайте, ну это... Ой, красота-то какая. Вы посмотрите. Вот я люблю эти головоломки. It's a beautiful logic quest. Вот. Так. Так. Но здесь не все, да? Тут есть еще, видимо, где-то. Just listen. О, никогда не отпущу тебя. Да, никогда не отпускай тебя. Не сдавайся. Я позволю мне любить тебя. Слушай, it's... А я знаю эту песню. Я слышал ее. Вот эту песню я точно знаю. Так. О. Подождите, подождите. Вот. Так.
Так. Вот. И вот здесь надо тоже что-нибудь подправить. Ну, вроде вот так все должно выглядеть в теории. Видите, вот здесь, здесь, здесь. Разве что только вот здесь, с шпилем небольшая беда. Во! Отлично. Первое сделано. Так, первая открыта. Значит, вторая должна открываться точно таким же способом. Нужно просто сопоставить картинку. Так, давайте смотреть. Нужно только сопоставить то, что должно быть, видимо, да? Так. Ну, давайте смотреть. Во, тут даже изображение, кстати, есть. Подходящее. Так. А тут можно на полпути? Нет, на полпути нельзя. Так. Нет, вот это сюда. А вот это, скорее всего, сюда пойдет. Хотя нет, визуально она не состыковывается совсем. Хотя сундук очень красивый. Мне вот очень нравится сундук. Он такой настоящий. Элегантный. Живой. Я бы, наверное, сказал бы даже. Причем мне, кстати, что очень нравится. Здесь... настроить верхнюю панель, настроить правую боковую панель. Но, чтобы настроить верхнюю панель, нам нужно... А, подождите, узнайте о крае его истории перед тем, как открыть ков юнты. Подождите, у нас есть история края. А, то есть, получается, я не смогу, значит, с ней поговорить. Ясно, давайте тогда я сейчас у нее спрошу. То есть, прежде чем открыть конфьюнты, надо, наверное, сначала тогда с ней поговорить. Открыть-то я его всегда открою. Давайте пока спустимся туда, посмотрим, что там у нас внизу. Потому что это реально надо сделать. Может, что-то еще найдем, кстати. Было бы очень любопытно. Так. Ой, я только сейчас увидел это задание, и поскольку мы все-таки играем за Кейт, нам, в принципе, можно. Ой, вот это красота. Вот это мне очень нравится, это красивое место. Очень красиво сделано, по-свойски. По-свойски, очень красивое. Так, ну что, продолжаем тогда? Может, в комнаты Юнт тогда зайти? Может, что-то я здесь не осмотрел? Вполне ведь возможно. Я ведь себя знаю, я что угодно могу упустить.
Но, походу, ничего больше, да? Это ведь есть та самая система? Впечатляет. Это помогает Лене передвигаться. Нет, это мы видели. Это мы видели. Это все мы видели. Давайте тогда с леди поговорим. Или еще лучше спустимся сейчас пока вниз. Спустимся сейчас вниз, поговорим с Лени. Потому что, во-первых, есть у меня загвоздка вот с этим пиком. Там есть какая-то головоломка. Думаю, может что-то сейчас еще здесь найдем дополнительно. Может, я что-то еще не узнал о крае. Если так пойдет, я прочту весь книжный шкаф. Ну и хорошо, грамотным, образованным будешь. У меня, знаете, сколько книг? Кто видел, был в ВК, те уже знают количество. И это только малая доля моей библиотеки. Что-то еще, фройлейн? Я только собралась вздремнуть. Леон Кабатис. Как вы встретились с Леоном Кабатисом? Какое вам дело? Вы что, из полиции? Да нет. Нет. Я спросила, потому что он был вам дорог. Ведь так? Фройлейн, когда я предложила осмотреть лагерь, я не имела в виду свою комнату. Но да, как я и сказала... Он был нашим постоянным гостем еще до истории с Даной. Для меня он был словно кинозвезда. Какая девушка не была бы очарована молодым, красивым альпинистом, да еще и олимпийским чемпионом? Это да. Расскажите мне о медали сопротивления с вашим именем. Да, я участвовала в сопротивлении, но не ради медалей. Это сверкающие безделушки. Понимаете, кто-то получает медали, а кто-то погибает. И кроме того, разве они могут вернуть мне мои ноги? Нет, но они доказывают, что вы участвовали в освобождении страны. Чушь, вздор. Одни лишь плохие воспоминания. Я не хочу это обсуждать. Ну что, солдатики, нравится вам ответ бывший человек, который защищал свой дом? Вот вам и ответик. О сундуке Юнты. А что с ним? Откуда взялся этот сундук на чердаке? Отец. Он мастерил его долгими зимними вечерами. Ему хотелось что-нибудь красивее и солиднее старого сундука, в котором он хранил выручку. Вот он и сделал его по технологии, которую освоил на заводе Фаральберга во Володелении. Кстати, я такой же сундук делал с эльфами. Во Франции? Так и есть. Юнта заплатила за этот сундук сумму, равную месячной выручке. Но он того стоил, потому что надежен, как горная крепость. А вам случайно неизвестна комбинация, Лени? Я уже говорила, я не знаю. Ну, сразу стоило спросить. Тогда я пойду. Извините, что выбесил вас, фройляйн. Так, пойдемте дальше, посмотрим, что тут еще есть. Так. Подождите, вот здесь. Точно тут что-то есть. Вы смотрите, выписки лежат, а я не могу даже почитать. Да ты издеваешься, что ли, игра? Нет, я хочу почитать. Не дает. Не дает.
Ну ладно, пойдемте дальше наверх. Общежитие. Интересно, сколько людей останавливается в лагере? Достаточно. Достаточно людей останавливается, чтобы насладиться красотой игры. Так, ну получается, что все, что нам нужно для открытия, уже есть, по сути. Я просто думал, может, что-то мы не нашли. Хотя, в принципе, когда мы узнаем историю... Подождите, может быть, здесь что-то еще осталось? Так, ну это документы Анны Фарльберг. То есть ничего существенного. Ну нет, существенно все, конечно, но... Так, что же нам делать с этим... А, здесь же есть главное изображение. Вот оно. Угу, вот так вот оно выглядит. Давайте смотреть. Давайте смотреть. Так. А это можно вытащить? Любопытно. Это только для вставок, да, используется? Ну, допустим, это сюда. А горный перевал здесь оставить. Соответственно, это сюда. А это сюда. Нет, вот это вот как бы здесь... Может, это как-то вращается? Может, здесь есть еще какой-то механизм, который я не нашел? Потому что я сомневаюсь, что все их надо вставить вот на свои места. Ну нет, тут такого, это мы поняли уже. То есть, видите, они не состыковываются полностью. Я вот все поставил, но не все идет. Значит, нужно понять... Может, порядок? Нет, не в порядке дело. Здесь надо просто именно сопоставить. С картиной. Вот с этой, видите? Вот здесь... горы... составляющие вот всю эту красоту. Здесь мы уже собрали. А теперь надо вот эту часть. Ну давайте смотреть. Кстати, забавно, что они используют музыку из третьей Сайберии. Они реально к ней прибегают. Это тоже, конечно... Ну это и не хорошо, и не плохо, но... Но даже если вот так вот, это, вот этот кусок должен оставаться. Вот этот, вот здесь, этот вот здесь должен оставаться, этот здесь оставаться должен. Так. А ты вот здесь. Ну, технически, визуально я вроде все правильно состыковываю. И как же мне тебя открыть, товарищ? Может быть, конечно, когда верхняя панель будет состыкована, как вариант. Давайте попробуем. Здесь же тоже дается такая возможность. Так, давайте-ка. Во. Так и знал. Здесь будет комбинация, связанная с координатами, ребят. Coordination. Координаты здесь будут. Но это чуть под... Хотя подождите. Так. А, да, все так.
фото. Это врата дьявола, это не то нам надо. Вот. Мадонанис Тресейра. 63 градуса. Зальбершпигель 72. Здесь нацелен на Зальбершпигере. Так что, скорее всего, именно Зальбершпигель здесь. То есть здесь 0.72. Он так хорошо вибрирует. Так, а что вот это открыть, пик дьявола? Нам нужно открыть боковую часть сундука. Угу. А вот тут не открывается. То есть мне сейчас вот здесь нужно собрать все, да? Ну вот, допустим, ты не отсюда. Значит, соответственно, но этот стоит на месте. Так. Реально, здесь... Вот тут слегка сложновато, если честно, ребят. Это все стыковывать, но это интересно. Это реально интересно. Головоломка реально запутанная. И мне это очень даже нравится, я бы сказал бы. Так, давайте-ка. Давайте посмотрим, что вот здесь у нас на изображении. Просто вот видите, у нас есть такое вот изображение. То есть вот здесь одно, здесь другое. И вот у нас вот эта секция. И надо его сделать точным. То есть видите, вот как вот здесь. Угу. Так, ясно. О, давайте тогда вот это мы уберем. Может, здесь что-то двигать можно, я не знаю, но... Так. Так, давайте смотреть. Вот, видите, вот здесь вот. И вот здесь вот. Вот тут ничего особенного нету. Головоломку, конечно, ее отец сделал интересную, не поспоришь никак. Реально, головоломка очень интересная. Может, как-то переместить, может, ее в другое место? Может, здесь что-то еще двигается, просто я этого не знаю? Вот реально любопытно. Перебором здесь слишком долго. Тут нужно я понимаю, что здесь должен быть какой-то, ну, визуальная составляющая. Я пытаюсь сопоставить все это дело, но
Так. Ну, вот, допустим, вот это здесь, если оставить. Как же тебя открыть-то? Тут нужно открыть этот замок. Но я не знаю, как... Я пытаюсь видеть здесь, что можно поставить, что нет. Но у меня с ним большие проблемы. Ну-ка, дайте я съем печенюшку. Итак, ну давайте думать. Ну-ка. Ну вот Зальбертские... Ну вот горы. Так. Вот здесь должна быть белая сторона. Но ее нет. Здесь... Должна быть вот эта вот гора, ручеек, но ее нет. Там должен быть белый склон, он есть. А вот тут должны быть острые вершины, но их нет. То есть вот этот задвинуть. А тут сложная система. Все, я, кажется, догадался, как, какой код. Визуально все должно выглядеть так, вот следующим образом. Так. И ничего. Но вот так оно и должно выглядеть. Вот и гадай. Ой, реально, головоломка, конечно, та еще. Вот, слушайте, реально интересная головоломка. Даже и не знаю, что и с ней делать-то. Подождите-ка, давайте осмотрим все остальное. Может, там есть что-то, что поможет мне открыть головоломку. Сундук же большой. Вот здесь уже не откроешь, там мы ее разгадали. Это комбинационная часть. Вторая секция. Нет, я разгадаю этот сундук. Вот что не ходи. Вот что говорите, а я его разгадаю. Я, конечно, тот еще упрямый дурень, но. Я упрямый дурень, ребят. Так. Ой. Реально, ну... Слушайте, у меня уже мозг закипает. Ой, подождите-ка. Я сейчас подтянусь.
Я включил вебку, ребят, потому что, ну, реально, мы тут, походу, надолго. Поэтому давайте вот... Я пытаюсь просто понять, вот какая головоломка здесь. Во! Открыли! Красота! Все, разобрались. Так. Поразительно. Теперь здесь вид с террасы. Так, а здесь врата дьявола. Здесь врата дьявола. О, 127. Так, 127. Либо здесь сам... фотографии перевал, тогда 108. Если здесь перевал, то здесь 108 тогда должно быть. Есть! Ага! Узнайте о... Обыскать сундук. Нет, ну давайте узнаем. Я много чего узнал о крае, так? Чего только нет. О, что это у нас? Пленки юнты. Ваген. Лагерь 1937-го. Это фильмы, снятые юнтой в то лето, когда тут работала Данна. О, неплохо. Посмотрим кинцо. Угу. Что-то у нас еще. Взять. Осмотреть. Компания по проявке пленки. Вероятно, они проявляли пленки юнты и, закончив, отправляли их назад. Давайте осмотрим. Что за пленки? О, письмо. Без сомнения, это написала юнта. Лето 37-го года. Год работы Данны. Так. Прошлой ночью я исписала дневник. Заказала еще один, но пока что еще не было доставки припасов в лагерь. Пока что буду использовать старый конверт. Сегодня позвала Данну поболтать после ее смены. Вот это да, ребят. Любовный треугольник. Love triangle. Красота. Слушайте, игра реально великолепна. Мне она очень нравится. Интересно, что ли он в ней нашел? Я не видела его таким влюбленным. Спасибо, что зашла, Дана. Как твоя смена? Хорошо, как обычно. Сейчас я закончу и сделаю нам хорошего чая. Ого, выглядит футуристично. Что это? А, этот малыш мой фильмоскоп, поэтому он и в кофре.
А для чего он? Я использую его для футажей. Чего? Футажей. Другими словами, черновой материал. На сегодня я закончила. Будь добра, убери его в кофр, ладно? Еще бы знать как. О, поверни ключ в замке. Итак, перемещение во времени. Благодаря документам, найденным Кейт в 5-м году, вы сможете проживать описанные там события из прошлого. Используйте сведения, которые Дана получила в прошлом, для продвижения Кейт по сюжету. Нажмите LB, чтобы переключаться между Кейт и Даной. То есть... То есть я могу переключаться... Пока никаких идей. Необходимо узнать, чем занималась Дана, когда была здесь в 37-м. Вдруг это поможет мне открыть сундук? О! Мне явно понадобится ключ. Но чтобы найти ключ Ганса... Нам нужно. Что у нас еще есть? У вас очень много оборудования. Позвольте спросить, как вы все это купили? О, это просто. Особенно если знаешь щедрых меценатов, дорогуша. О. Вы фотографировали спортсменов? Не так уж вы одиноки. Вы только подумайте, какие мысли у этой прелестной юной официантки. Это искусство, дорогуша. Цель моей работы – исследование юности и жизненной силы тел. Конечно, конечно. О, то есть вы у нас, получается, тот, кто начал первую полную индустрию делать. Эй, маленькая проныра, ты что там забыла? Просто захотелось посмотреть. Красота. Ключ Юнты. Дана, будь душкой и спрячь ключ. С этими горцами всегда надо быть настороже. Особенно с этой Лени. Вечно она шныряет вокруг моих вещей. Не доносить. Где вы его храните? Вон там мой тайничок. Ключ нужно оставить здесь? Да, дорогуша. Какое удобное место. Кто его сделал? А, Гер Густав. Он знает, что у некоторых гостей есть свои маленькие секреты. Ключ Юнты будет в сохранности. Так. Осталось закончить подготовку к завтрашним съемкам, и мы сможем болтать, сколько нам влезет. Принесешь мне новую катушку из проявочной, пожалуйста. Так. То есть получается... Давай. Не так. Значит, скорее всего, вот это. Или даже вот это, наверное. Давай. Невозможно. Нет, все возможно, надо только проверить. Раньше здесь стояла кровать Юнты. Значит, ее тайник должен быть неподалеку.
О. Прочь! Милая крыска, мне нравится. Так. Ну, мы не все задания, конечно, сделали, не изучили целиком всю историю края, но... Судя по записям Юнты, на другой стороне есть комната. Мне до нее не добраться, но Дана могла. Угу. Давай, Дана. Так. Ух. Красота. Что-что, фотограф, она реально хороший. Прекрасные снимки. А, на каждом из них элементы дикой горной природы, попавшие в мой объектив. Они для меня что-то вроде чек-листа. Ну, это значит, что у нее есть просто чек-лист? Желание. Чек-лист? Фотографии Юнты. Красота. Слушайте, ну вот знаете, какой бы она ни была тварью, это понятное дело, что Юнта, ну, она будет той еще мразью, так и сразу попадает в сусакальное видное место, но нужно признать, что это реально произведение искусства. Так. Пленка, о которой просила Юнта. Это все газетные вырезки о коричневых тенях. Отец говорит, их влияние среди населения растет. Фашисты, что поделаешь? Теперь, когда я имела несчастье встретиться с Гером Хёсом, я это тоже понимаю. Сколько реактивов у нее, кстати. Ну, удивительно, это все-таки такое своеобразное. Забавно, что здесь ничего не поменялось. Ну, разве что только все заставлено и так далее. Перемещение во времени. Вы дошли до конца событий из прошлого, описанных в документе. Впрочем, не прекращайте исследования. Вся необходимая информация для того, чтобы вы добились прогресса в 5-м году, остается доступной. Вам остается лишь ее найти. Понятно. Проклятие. Это конец заметок Юнты. Неизвестно, что было дальше. Но, может, даже из этого я смогу понять, как открыть сундук. Проклятие. Это конец заметок Юнты. Неизвестно, что было дальше. Но, может, даже из этого я смогу понять, как открыть сундук. Давайте тогда осмотримся, что здесь еще есть. Это вы сняли? Разумеется. А Герхиос? Что он делает с экспедицией? Увы, все научные экспедиции, спонсируемые коричневыми тенями, сопровождаются такими, как он. Они следят за тем, чтобы их средства использовались по назначению. Ну, логично, конечно. Чтобы ничего не расходилось с их идеологией. О-о-о. То есть, типа шиза должна быть всегда. Ну, в принципе, логично, как никогда. Как вам удалось заснять их? А, просто повезло с заказом. Оказалась в нужном месте в нужное время. И я, конечно, воспользовалась шансом. Наконец-то получилось снять Леона в деле. Ну, вот это логично. Как вы с Леоном сошлись? То есть, как вы... Мы просто друзья, если ты хочешь знать. А-а-а. Ну, если просто друзья, то тогда никаких проблем нет. А тут что у нас? Слушайте, так уютно и мило. Радио Гера Густава. Похоже, он его доработал. Возможно, чтобы компенсировать помехи из-за гор. Спуститься мы не можем, ясно.
Но это неудивительно. Юна и не может знать, что делала Дана. Но это очень мило и красиво. Так, ладно, возвращаем. Кейт, пора открывать. Давайте посмотрим, кстати, по чек-листу, по заданиям. То есть, заметьте, узнать о крае его истории перед тем, как открыть Кофьюнте. Ну, с точки зрения, я вроде узнал все, что мог, ребят. Я не нашел что-то дополнительное, хотя вы видели, что я искал. Использовать. Где отлично. Где же мне найти комбинацию для механизма? Так, давайте смотреть. Гора, козел, цветок. И ель. Гора, козел, цветок и ель. Давайте искать. Надо посмотреть, где-то это все должно быть в одном месте. Судя по записям Юнты, на другой стороне есть комната. Мне до нее не добраться, но Дана могла. И я знаю, как это сделать. Баттерли, привет! Удачного стрима, спасибо. Спасибо, надеюсь, тебе понравится. Ты пропустил, как я тут с головы возился в плане этого сундука. Ну чё, загадка реально интересная. Обожаю Сакая, он сделал реально что-то хорошее. Вот она, вот она. Вот он. Это чек-лист. Козёл, цветок, гора и ель. Вот и ответ на наши вопросы. Козел, цветок, гора и ель. Так. Козел. Цветок, гора и ель. Вуаля! Он еще работает? Ух, красота-то какая. Тяжелая, наверное. Бандура-то не маленькая. Слушайте, вообще... Слушайте, это вообще... Так, я так полагаю, вот здесь и сюда ставится пленка. То есть сюда надо ставить пленочку. У нас уже 6 лайков. Спасибо, ребят. Thank you very much. Thank you, guys. Thank you, thank you. Так. Давайте же смотреть, что здесь у нас. Так. Это, я так полагаю, кнопка запуска, да? Так. Сюда, я так полагаю, надо поставить... Я делаю это не так. Ясно. Значит, эта катушка свободная, да? Но у нас нет... Потом гляну обязательно. Спасибо, Батрали. У нас тут реально вот очень интересно. Я опять нашел несколько ошибок в сюжете, но здесь это явно, потому что писал, ну, не Сакаль. Вот реально не он писал, ну, вот здесь уже, к сожалению. Но ничего с этим не поделаешь. Ничего с этим не поделаешь. Так, давайте тогда пока осмотримся. Так. Может, есть еще что-то? Может, в сундуке что-то еще лежит? Давайте осмотрим. Уверен, может, в сундуке еще что-то хранится. Судя по записям Юнты, на другой стороне есть комната. Мне до нее не добраться, но Дана могла. То есть, ты не можешь отодвинуть шкаф? Кейт, ну я в жизни не поверю в это. Надо найти еще одну деталь. Так, ну здесь мы уже все рассмотрели, все документы Фарльберга.
Проверку на факторинг мы уже весь рассмотрели. Может, я что-то, конечно, не нашел. Если я что-то не нашел, значит, это у надо... У меня здесь еще полно дел. Так, значит, у нас есть все необходимое. Значит, надо все осмотреть. Вот вопрос, где то, что, где все то, что мне надо? Может, вот это? Да, вот она. У нас же была бобина, вспомнил. Все. Теперь надо соединить. Вот так протягиваем. Закрепляем. Теперь мы опускаем. И взаимодействовать. Давайте посмотрим. Нет, мне реально очень нравится игра, ребят. Она великолепна. Это воистину прекрасная игра. И мы с вами, наверное, потом еще сделаем небольшой перерывчик, потому что мы с вами сколько уже... Ну, часа... Три стримим. Ну, еще часик постримим и сделаем перерыв. Красота. Слушайте, музыка прямо. А вот здесь будет авторское право, вот говорю вам, вот чую я его. А это Густав. А, нет, не Густав, это этот самый Зиберман. Ну, правильно, а чё я буду таскаться в горы? Лучше посидеть там, да? Пока остальные лазают. Тоже, блядь, альпинист залезть не может. Ну, реально, если уж вы такую скалу не можете использовать... А они тут сюда пришли, видимо, для тренировки. Ну, как мы понимаем. Ну, потому что, смотрите, они целое лето тут провели, а планировали идти в Северный Китай. Значит, получается, их задача была здесь оттренироваться. А там была комната Даны. О, вы только посмотрите. А наша вот Лилу, я, если честно, немножко путаюсь с именами, к сожалению, я не сразу запомнил. Ну, суть в том, что она у нас здесь-то, по сути, работает. Ну, как бы не любит она фоткаться, видимо. Это нормально. Слушайте, вот прям просто приятно брать и смотреть, что происходит. Ну это просто великолепно и красота.
А вот и портрет, который мы с вами искали, ребят. Что ж, ребят, давайте тогда на этом с вами пока сделаем небольшой перерыв. Так, вебочку мы вернем. Итак, ребят, надеюсь, вам понравилась сегодняшняя трансляция. Вечером мы ее продолжим. Спасибо всем, кто сегодня с нами был на стримчике. Отдельно спасибо Just Listen, Butterbly Video Games, Happy Sinon, Lunatic Dimitri 777 и, конечно же, Резиденция Баржоми. Ребят, а еще Багира Блогер. Ребят, всем большое спасибо всем, кто сегодня с нами был. Увидимся вечером сегодня тоже на Сайбири. Всем до скорой встречи. И готовимся. Чаечек, плюшечки и все вкусненькое. Пока-пока. Еще увидимся.